Здравствуйте, мои дорогие любимые зрители! Сегодня будет отливочка. Что на пороге стоит? На пороге вы можете загадать себе определенный промежуток времени самостоятельно, либо же довериться своей интуиции. Так, давайте возьмем зеленые свечи. В знак благодарности подписывайтесь на канал и ставьте свои лайки, комментарии, пишите. Это помогает продвинуться на YouTube. Итак, давайте смотреть, что на пороге. А на пороге такая ситуация, что человек отходит от общения с вами. Здесь, смотрите, может быть ссора вообще на пустом месте, что вы два человека не будете понимать, что произошло, но кто-то будет выдерживать молчанку. Здесь действительно придется выдержать какую-то паузу, где-то помолчать. Пусть это будет временно, это несколько дней даже может затянуться, а молчать всегда тяжело. Реально молчание – это самое сложное, что есть. Поэтому поймите, вам нужно понять то, что дать человеку подумать. Если вы начнете сразу разговаривать, то человек может просто исчезнуть и закрыться в себе полностью, потому что как-то надавите. Здесь наоборот нельзя давить, здесь нужно показать человеку, что вы тоже находитесь в обдумывании ситуации. Это может быть с кем угодно, коллега по работе, это может быть еще человек, например, с которым вы как-то контактируете частенько. Вот недопонимание на ровном месте. А вот следующая картина уже интересна. Вот этот вот человек, с которым произойдет недопонимание, после обдумывания это несколько дней. Человек появится помимо того, что с раскрытием чувств, но это еще и будет какое-то очень крепкое объятие, либо крепкое рукопожатие, потому что человек хочет примириться, вот ему нужно только дать это время, подумать. Я четко вижу, как два человека друг к другу вот так вот прилипли, прижались. И на самом деле это хорошо, потому что обдуманные действия и сближение идет. Я сейчас вижу такого интересного человека с короной на голове, такой царек, мужчина невысокого роста. Такие яркие глаза, в глазах горит огонь, и такие какие-то грубые шаги, куда-то спешит. Во-первых, на пороге появление такого мужчины, который будет реально спешить, вот куда-то торопиться. И еще вы заметите, что этот человек, он в каком-то таком ярком, ярое даже настроении, вот. Интересно просто, что он вот здесь вот сверху проявился. Во-первых, с короной, то есть это может быть начальство или человек, который себя считает таким царьком, скажем так, появляется для того, чтобы как-то задать газу, дать вам темп, чтобы вы больше шевелились, чтобы вы больше активничали. Здесь картина тоже такая необычная, просто приходят разные образы людей сегодня. И вот пришел сейчас образ человека, такой качок. Человек сильный, человек по структуре тела сильный, такой накачанный, а в душе какая-то боль присутствует. Вот реально больный человек. Еще смотрите, к вам в дом собирается человек невысокого роста, но с таким теплом, с такой любовью. Реально маленький такой домик прорисован. Знаете, больше похоже даже не как на квартирку по воску, а как на какой-то очень комфортный домик, виллочка такая маленькая, где очень комфортно, уютно такой. Именно домик, знаете, как с картинки. Так, еще интересный момент. Женщина, она такая немножко слизняк, то есть она очень медленно ходит, такая размеренная, не хочет ничего делать, поэтому появляется, и она прям руки складывает. Вы знаете, когда у Вселенной там или у высших сил просишь что-то, руки складываешь, ладошка к ладони, вот, то здесь она вот так вот придет и будет что-то у вас просить, прям выпрашивать. Это не просто так, узнать у вас что-то, там какую-то информацию, а какую-то конкретно ей что-то от вас нужно. Это больше связано с деньгами, конечно. Вот. Либо, знаете, чтобы вы выполнили за нее какую-то работу. Выполненная работа это что же, деньги, которые вам не оплатят. Небольшой циркуль, но это поменяет направление в общении. Человек вот с шарфиком, какая-то очень творческая личность, и будет смена направления с этим человеком.
Вот как-то плывут вообще по течению. 3 женщины. 2 между собой как будто родственники, а вот третья такая очень двуличная. И вот они были здесь и начали плыть по течению. Это к вам, знаете, как-то либо занесет к вам, либо же они специально, да, прорабатывают какой-то ручеек, чтобы появиться в вашей жизни. Но здесь еще что-то будет связано с тем, помимо сплетен, тоже, знаете, как выудить информацию, но это больше про семью, про отношения. Это семья, это не работа. Вот они не с скоростью, а с каким-то личным вот этим своим таким, да, змеиным, скажем, интересом. Вот здесь очень интересная картинка. Я надеюсь, что это у вас на пороге будет у многих, потому что я здесь вижу человека в шапке, человека в таких в очках для сноуборда, либо лыжи, да, от снега. Рядом елки, и, скорее всего, ну, это какая-то поездка в лес, либо горнолыжный какой-то курорт. Вот четко здесь человек одевает на себя шапку, вот эта вот экипировка, очки, вот, вокруг елки, вокруг вот этот вот лес, и какие-то зигзаги идут вот четко, да, лыжная трасса, горный спуск. Очень интересно, что человек с таким интересом вот эти вот очечки одевает и смотрит, в отливочке проявился. Очень такая картина, знаете, добрая, такая уже более новогодняя даже. Смотрите, готовьтесь к тому, что получите 2 суммы, но их обязательно нужно сохранить. Вы знаете, либо вот на будущее как-то разделить вот то, что вы получили, на 2 кусочка, чтобы был определенный промежуток времени, да, в какой вы можете потратить, какое-то планирование своего личного бюджета. Теперь я вижу человека, который держит детей за руки. Это какая-то, может быть, как школьная экскурсия, либо прогулка с детьми, где вы конкретно будете направлять человека и нести ответственность за ребенка. Кстати, это очень хорошее времяпровождение. Тут кто отходит? Отходит человек, который живет в очень высоком здании, и присутствует лифт. И человек как будто отходит, вот прекращает общение, что-то сломалось. Но знаете, это вот как спичку, например, взять, да, вот и сломать напополам. То вот здесь точно так же женщина, это женская фигура, она пыталась выстроить с вами линию общения, но как-то не вышло. Она живет вот так больше, чем 5 этажей точно, потому что в 5-этажках редко лифты, 9 этажей и выше, то есть она живет в высоком доме. И вот она как-то пыталась выстроить с вами отношения, что-то у вас узнать, потому что ей нужно было куда-то проложить вот эту вот ниточку, да, палочку, а она раз и хрустнула. Либо вы не дадите информацию, а информация может быть связана даже не с вами, а с другими людьми. И вот после этого человек просто перестанет появляться, поймет, что не вышло, не получилось. Вот здесь вот четко мы видим 5 и штаны огромные. Смотрите, для тех, кто стремится к идеальному телу, давайте уже замотивируемся, и вас просто мотивирует вот здесь, да, вы затушили спичку, и остался образ. Вот как будто человек прыгает в огромные штаны. А это значит, что вы будете стройнее, вы будете комфортно себя чувствовать по здоровью, если начнете активничать сейчас, и вот буквально 5 недель, 5 недель это немного, еще до Нового года успеваем, как бы до начала декабря. Это получается, что вы в течение 5 недель, если будете себя держать в форме, в тонусе, в строгости, то вы просто будете шокированы, насколько Вселенная будет сопутствовать тому, что вы просто будете выпадать из своих собственных штанов. Конечно, это и к тратам, к покупке нового образа, к новой одежде, но для нас, женщин, это всегда прекрасно. Теперь смотрите, вот эта вот картина, сейчас я попробую вам поближе показать. Ай, горячо, не затухла еще свеча. Вот эта вот картина, вы видите, есть одна фигура женская, и вот напротив вторая. Здесь один вопрос идет, и этот вопрос нужно будет внимательно слушать. Объясню еще это таким образом. В вашей жизни будет напротив женщины такая широкая персона, может быть, широкие плечи по образу, но вообще для вас это важный человек, это как начальство, близкий кто-то.
человек появится с неким вопросом, в котором уже, скорее всего, вы найдете ответ. Просто главное открыть уши, да, то есть очень внимательно слушать, прям вникать в то, что говорит человек. Потому что там для вас будет и ответ, и подсказка. Но, смотрите, этот человек приходит с вопросом, а у вас вот стрелка идет вниз. Как будто, знаете, нужно будет какой-то этап вернуться обратно, чтобы что-то исправить. Скорее всего, знаете, вот, например, отчет по работе, там, бухгалтерия, например, есть какая-то ошибка, и там вам говорит финансовый директор, там, например, вот обрати внимание, значит, это как подсказку вам даст. Это еще может быть связано с преподавателем. Например, профессор приходит и говорит, вот в научной работе у вас там нашел то-то и то-то, исправьте. И вы сразу поймете, на что стоит обратить внимание. То есть здесь важная персона для вас очень внимательно слушать. Потому что подсказок будет очень-очень много. Это прям, да, как будто указание будет на то, что следует исправить. Теперь, если вы посмотрите вот сюда, то здесь есть человек с флейтой в руках. Ну, во-первых, флейта, да, как бы это значит, что слушать музыку, наслаждаться музыкой, наслаждаться приятными моментами. Но, с другой стороны, флейта – это еще управление мужскими энергиями. На самом деле, вы сможете управлять с помощью своего голоса, с помощью общения с человеком, с помощью того, что вы правильные интонации, да, культура общения, культура голоса идет. Вот сюда, если вы глянете, вот тут прям как будто сможете, да, играть на флейте так, чтобы человек подчинился с помощью просто вашего разговора и вашего голоса. Вот сюда, если обратить внимание, то здесь мы видим огромнейший просто, видите, вот тут самолет, который взлетает. Но это какая-то, видите, доллар сверху, дорогостоящая будет поездка. Ну, иногда себя можно и побаловать, да, какими-то поездками. Вот здесь мужчина, такой улыбака, извините за такие выражения, но я просто, видите, вот яркие глаза, улыбка на лице, и вот он пятерочку дает вам, да, это взмах руки, это какое-то, во-первых, смотрите, у нас общая отливка, общее гадание, это человек, который может с радостью улыбнуться, вам помахать рукой, но еще, смотрите, так как это пятерочка, да, здесь это может быть как некий знак стоп, остановиться, то есть на общение, на разговор, либо же это как дать 5, согласиться с вашими условиями, согласиться с вашими желаниями и с вашими действиями. Ой, а тут картина просто 2 пингвина, ну это пара, не обижайтесь на меня, пожалуйста, я вижу образы и пытаюсь вам об этом сообщить, да, чтобы вы меня поняли. Тут пара, 2 пингвина друг друга любят и как будто бы клювиком клюет женщина-мужчина. Где-то заклевали мужчину, но он терпит. Здесь пара, партнер будет проявлять терпение по отношению к вам. Вообще отливка, такие добрые пошли отливки. Я очень рада, что вы всегда со мной, мои дорогие любимые зрители. А вот здесь, смотрите, мужчина с опущенными усами, какой-то расстроенный из-за того, что ему нужно следить за детьми. Ну вот, все разные люди, это вообще просто все разные образы приходят. И это классно. Каждый день мы узнаем с вами что-то новое. А вот домовушка, которая хочет вам что-то вернуть. Поэтому, если вы что-то потеряли, не стесняйтесь, попросите у домового, он вас послушается и, конечно же, вам вернет. В знак благодарности подпишитесь на канал, поделитесь со своими друзьями, ведь ваш лайк, ваш комментарий помогает мне продвинуться. Если вот вы лайкнете и поставите комментарий, то YouTube понимает, что вам было интересно и будет предлагать также еще и другим людям. Спасибо, что вы со мной. Я желаю вам прекрасного дня, хорошего настроения, самое главное – здоровья. До новых встреч, мои хорошие. Пока-пока!